Алиша нам заказала на Озоне и привезла сегодня электрокамин. Вот сейчас проводим его испытания. Выждали 2 часа после распаковки. О, красота! Катенька, иди посмотри, Кать! Кать! Ну иди глянь! Смотри. Это треск дров. Треск дров. Смотри, какая красота! А вы это туда засунете? Да, или? мы это засунем вот в эту коробку. Сейчас Славик приедет, мы снимем крышку с той стороны и поставим. Если будет что-то не влезать, хотя в принципе должно все влезать, я что-то мерила, когда мы делали эту коробку для камина, то мы разберем ее и подделаем так, чтобы все было классно. Ой, слушай, как здорово! Ну, типа, Язычки пламени. Вот ты сейчас что там чикала? Расскажи нам. Ну, короче, чтобы была максимальная мощность, надо, чтобы все 3 кнопки были включены. А какая-то там подсветка, что-то такое? Оп. Можно и без нее, что ли, да? Походу, без нее что-то не знаю, может, тепло и шло, но... Кать, ну как, Кать? Так. За сколько времени должно нагреваться-то комната? 25... Как ты говорила? Минут Давай за еще. 20. Минут за 20. А тепло уже. Да? Минут за 20 должна... Пахнет Шановой, сказали, в 2 часа где-то. Да, потому что пока там все вот эти вот... Вся техника пахнет новая, да? Подожди, давай еще раз. За 20 минут должна нагреться комната. Сколько? Не знаю, сколько комната. Он обслуживает 25 квадратных метров. Шуша меня тут колотит. Да, Шуша, интересно, что такое происходит-то, Шуш? По руке меня, в которой телефон держу, колотит. Слушайте, вообще... Один камин уже создает новогоднее настроение. Мы вчера вон елочку поставили. Ну, так, по-быстренькому, потому что знали, что сегодня придется разбирать камин. Ты, кстати, привезла сундук? Конфет не получишь. Сундук увезла в прошлый раз с подарком. Куда я буду конфеты ложить? Это у вас. Да нет же у нас один. Катюшин, тащи свой сундук. Напомню, мне поищу. Ой, как здорово. Но мы пока не будем выключать, да? Подождем, чтобы нашу комнату нагрело. А потом надо будет выключить, чтобы он остыл, да, перед Славиком, чтобы вмонтировать его потом в эту стену-то. Катюнь, прикольно? Тебе нравится? О, так прям горячо руку держать. Да, так я-то. А, Ну, да. какой-то... Дровишки типа трещат. Ну да, но... Не похож? Электронный чуть-чуть. Может быть, потом будет другой? А мне так кажется, нет, а тебе? Да. Да. А ну-ка там, вот ты говоришь, звук можно попробовать убрать. Видишь, убирается, а у людей не убиралось. Да. Смотри, звук убирается. Мы читали отзывы, Алина читала и говорит, что люди там писали, что Они треск... писали, что не регулируется. Наверное. не Типа, регулируется? поменьше, побольше сделать. А так вообще все отзывы шикарные. Расскажи, какая-то фирма, что это? Да, я не помню, какая это фирма какая-то. Ну все, мне надо теперь, знаете, что купить? Опять у Ины началось этот вот шопинг. Мне нужно здесь шкуру, чтобы мы с Катей как легли на нее. Кать, чуешь, да? Новогодние каникулы-то. Так и остались здесь жить. Не, новогодние каникулы, тут мы со Стивом будем. Хрена вам. Если я куплю белую шкуру, то Стива своей черной шкурой всю мне ее испоганит. Так, Славику о наших планах пока не говорим. Потому что он сразу начнет возмущаться. Мы вообще-то забор собираемся строить, а вы тут всякую хрень покупаете. А это не хрень. Девочки, скажите, это не хрень. Вообще ни в коем виде. Ура! Я решила снять еще коробку из-под камина. Потому что вот здесь вот много всего написано. Защита от перегрева, 2 режима обогрева, звук горящих дров, реалистичный эффект пламени. И вот эта вот фирма, тут все есть. Алина сейчас нам рассказывала, как перла эту коробку. 2-й день на каблуках стоит. И по железной лестнице из пункта выдачи товаров Озона она тащила ее на себе. Алька, сколько она весит? 12 килограмм? 10,5. Детеныш наш, бедолажный. Ну все, сейчас мы здесь и будем жить.